Здравствуйте, ребята! Сейчас я хочу прочитать вам сказку Ганса Христиана Андерсена «Свинопас». Жил-был бедный принц. Королевство у него было маленькое-прималенькое, но жениться все-таки было можно. А жениться-то принцу очень хотелось. Разумеется, с его стороны было несколько смело спросить дочь императора: «Пойдешь за меня?» Впрочем, он носил славное имя и знал, что сотни принцесс с благодарностью ответили бы на его предложение согласием. Послушаем же, как было дело. На могиле у отца принца вырос розовый куст несказанной красоты. Цвел он только раз в 5 лет, и распускалась на нем одна единственная роза. Зато она разливала такой сладкий аромат, что, впитывая его, можно было забыть все горести и заботы. И еще был у принца соловей, который пел так дивно, словно в горлышке у него были собраны все чудеснейшие мелодии, которые только есть на свете. И роза и соловей были предназначены в дар принцессе. Их положили в большие серебряные ларцы и отослали к ней. Император велел принести ларцы прямо в большую залу, где принцесса играла со своими фрейлинами в гости. Других занятий у нее не было. Увидев большие ларцы с подарками, принцесса захлопала от радости в ладоши. «Ах, если бы там была маленькая киска!» — сказала она. Но появилась прелестная роза. «Ах, как это мило сделано!» — сказали фрейлины. «Больше, чем мило!» — сказал император. «Это прямо не дурно!» Но принцесса потрогала розу и чуть не заплакала. «Фи, папа!» — сказала она. «Она не искусственная, а настоящая!» «Фи!» — повторили все придворные. «Настоящая!» «Погоди сердиться! Посмотрим сначала, что в другом ларце», — возразил император. И вот из ларца появился соловей и запел так чудесно, что нельзя было сейчас же найти какого-нибудь недостатка. «Шарман!» — сказали фрейлины. Все они болтали по-французски, одна хуже другой. «Как эта птичка напоминает мне органчик покойной императрицы!» — сказал один придворный. «Да, тот же тон, та же манера давать звук». «Да», — сказал император и заплакал, как ребенок. «Надеюсь, птица не настоящая?» — спросила принцесса. «Настоящая», — ответили ей доставившие подарки послы. «Так пусть она летит», — сказала принцесса, и так и не позволила принцу явиться к ней самому. Но принц не унывал, вымазал себе все лицо черной и бурой краской, нахлобучил шапку и постучался. «Здравствуйте, император», — сказал он. «Не найдется ли у вас для меня во дворце какого-нибудь местечка?» «Много вас тут ходит да ищет», — ответил император. «Впрочем, постой. Мне нужен свинопас. У нас тут пропасть свиней». И вот принца утвердили придворным свинопасом и отвели ему жалкую крошечную каморку рядом со свиными закутками. Весь день просидел он за работой и к вечеру смастерил чудесный горшочек. Горшочек был весь увешан бубенчиками, и когда в нем что-нибудь варили, бубенчики названивали старую песенку. «Ах, мой милый Августин, Августин, Августин!» Занимательнее всего было то, что, держа руку над паром, подымавшимся из горшочка, можно было узнать,
какое у кого в городе готовится кушанье. Да уж, горшочек был не чета какой-нибудь Розе. Вот принцесса отправилась со своими фрейлинами на прогулку и вдруг услышала мелодичный звон бубенчиков. Она сразу же остановилась и вся просияла. Она тоже умела наигрывать на фортепиано, ах, мой милый Августин. Только одну эту мелодию она и наигрывала, зато одним пальцем. «Ах, ведь и я это играю», — сказала она. «Так свинопас-то у нас образованный. Слушайте, пусть кто-нибудь из вас пойдет и спросит, что стоит этот инструмент». Одна из фрейлин надела себе деревянные башмаки и пошла на задний двор. «Что возьмешь за горшочек?» – спросила она. 10 принцессиных поцелуев», – ответил свинопас. «Как можно?» – сказала фрейлина. «А дешевле нельзя», – ответил свинопас. «Ну что он сказал?» – спросила принцесса. «Право и передать нельзя», – ответила фрейлина. «Это ужасно». «Так шепни мне на ухо». И фрейлина шепнула принцессе. «Вот невежда», – сказала принцесса, и пошла было, но бубенчики зазвенели так мило. «Ах, мой милый Августин, Августин, Августин!» «Послушай», – сказала принцесса фрейлине, – «пойди спроси, не возьмет ли он 10 поцелуев моих фрейлин?» «Нет, спасибо», – ответил свинопас. 10 поцелуев принцессы или горшочек останется у меня. «Как это скучно», – сказала принцесса. «Ну, придется вам стать вокруг, чтобы никто нас не увидел». Фрейлины обступили ее и растопырили свои юбки. Свинопас получил 10 принцессиных поцелуев, а принцесса – горшочек. Вот была радость! Целый вечер и весь следующий день горшочек не сходил с очага, и в городе не осталось ни одной кухни, о которой бы они не знали, что в ней стряпалось. Фрейлины прыгали и хлопали в ладоши. «Мы знаем, у кого сегодня сладкий суп и блинчики. Мы знаем, у кого каши и свиные котлеты. Как интересно, как интересно!» Но держите язык за зубами. Я ведь императорская дочка. «Помилуйте», — сказали все. А свинопас, ну, то есть принц, но для них-то он был свинопас, даром времени не терял и смастерил трещотку. Когда ей начинали вертеть, раздавались звуки всех вальсов и полек, какие только были на белом свете. «Ну это шарман!» – сказала принцесса, проходя мимо. «Вот так попурри! Лучше этого я ничего не слышала. Послушайте, спросите, что он хочет за этот инструмент. Но целоваться я больше не стану». «Он требует 100 принцессиных поцелуев», – доложила фрейлина, побывав у свинопаса. «Да он что, не в своем уме?» – сказала принцесса и пошла своей дорогой, но сделала 2 шага и остановилась. «Надо поощрять искусство», – сказала она. «Я ведь императорская дочь. Скажите ему, что я дам ему по-вчерашнему 10 поцелуев, а остальное пусть получит с моих фрейлин». «Но нам это вовсе не по вкусу», – сказали фрейлины. «Пустяки», – сказала принцесса. «Уж если я могу целовать его, то вы и подавно. Не забывайте, что я кормлю вас и плачу вам жалование». И фрейлине пришлось еще раз отправиться к свинопасу. 100 принцессиных поцелуев, повторил он. А нет, каждый останется при своем. Становитесь вокруг, скомандовала принцесса, и фрейлины обступили ее, а свинопас принялся ее целовать. Что это за сборище у свиных закуток? Спросил, выйдя на балкон, император, протер глаза и надел очки. Да это фрейлины опять что-то затеяли. Надо пойти посмотреть. Придя на задний двор, он потихоньку подкрался к фрейлинам, а те все еще ужасно были заняты счетом поцелуев.
Надо же было следить за тем, чтобы расплата была честной, и свинопас не получил ни больше, ни меньше, что ему положено. Никто поэтому даже не заметил императора, а он привстал на цыпочки. «Что еще это за штуки?» – сказал он, увидев целующихся, и швырнул в них туфлей как раз в ту минуту, когда свинопас получал от принцессы 86-й поцелуй. «Вон!» – закричал рассерженный император и выгнал из своего государства и принцессу, и свинопаса. Принцесса стояла и плакала. Свинопас бранился, а дождик так и лил на них. «Ах, я несчастная!» – плакала принцесса. «Чтобы мне выйти за прекрасного принца! Ах, какая я несчастная!» А свинопас зашел за дерево, стер с лица черную бурую краску, сбросил грязную одежду и явился перед ней во всем своем королевском величии и красе. И так он был хорош собой, что принцесса сделала реверанс. «Теперь я только презираю тебя», — сказал он. «Ты не захотела выйти за честного принца. Ты не поняла толку в соловье и розе, а свинопаса целовала за игрушки. По делам же тебе». И он ушел к себе в свое королевство, крепко захлопнув за собой дверь. А ей оставалось только стоять да петь. «Ах, мой милый Августин, Августин, Августин». Спокойной ночи, ребята. До новых встреч!